Богиня, даруй мне меткость и проворство. Пусть мои стрелы бьют точно в цель. И если мне суждено предстать перед тобой и сегодня, дозволь мне умереть, опустошив свой колчан. Ишнуала. Вечная жизнь, вечная служба. Твое, Твое сегодняшнее, сегодняшнее задание, задание. — это победа на поле боя. Низина арати, Место, где известный охотник Брэнк достиг вершины мастерства. Птички спят, спит Элуна, и ее жрецы храпят. Ну что, поохотимся? Warriors of the night, assemble! Надду, галасливо для тихого ранку. Прости. Этот клич всегда помогал Малфуриону проснуться. Но сейчас не время спать. Нужно действовать. Поскольку ты не являешься ночной эльфикой, мне предстоит обучить тебя хитростям маскировки, используя ландшафт местности. Что это? Ладно, неважно. Попробую использовать флаер не на землю, а на столб. Отлично. Так его хуже видно, и он может стать сюрпризом для крадущегося противника. А теперь трапу в куст установив замораживающую ловушку прямо в центр куста. Ты также маскируешь ее от врагов. Если поставить ловушку с краю куста, то для одной из сторон ее будет совсем не видно. Из-за плотного слоя травы. Однако в центре куста более универсальный вариант, подходящий для всех точек обзора. Сразу занять позицию с дистанции это хороший вариант. К сожалению, ты не эльфийка с кошкой, чтобы гарантированно спрятаться. Впрочем, так тебя можно не заметить. А мы будем битися. Чи лише тільки ховатися? Collect your trophies. to collect Она видит тебя. Неймплейты позволяют обнаружить противника даже сквозь стены. При условии, что он достаточно близко. Чтобы замедлить продвижение врага, на подходе к точке используй ледяную ловушку. Например, на мосту. Раньше крылья рога и копыта были в диковинку в мире Варкрафт. Эх, ностальгия, тиранда. Мне необходимо отлучиться. Здравствуй. А ты неплохо управляешься с топором для Дренейки. Хотя есть еще над чем поработать. Думаю, я смогу тебе помочь. Зразумело, вы новый тренер. Именно да. Я Рексар, последний из мог Натала. Не советую слушать тиранду. Какой из нее охотник? Она ведь жрица. Это впечатляет. Добыча близко. Змеиные ловушки против магов ненадежны. Потому что змеи слишком быстро дохнут от вспышки. которые считают, что сложнее всего охотиться с луком. А вы попробуйте с топором. Когда поблизости нет союзников, которые разобьют лед, то почти всегда лучше будет замораживающая ловушка. Замедляющая вроде и полезна. Но зачем против одного противника, если можно просто подрезать крылья? Однако каток будет лучшим решением против хитромордых друидов, притворяющихся зверьми и постоянно сбрасывающими таргетное замедление. Но можно и через заморозку. А потом напугать прямо по льду. Звери повинуются мне. Как и тебе. И другим охотникам. Кстати о них. Как повелитель зверей, я бы мог тебе рассказать, чем полезен Скорпион в качестве питомца. Но вместо этого я скажу более важную информацию. Миша это она. Это медведица. Простите, что прерываю. Но не видели ли вы тиранду? Так, вон Азраджи Ютубизи зрадником. Твоя целит плата за твою ж зраду брата. Жартую. Я вижу, что в твоем светлом сердце есть место и для тьмы. Настал и мой черед научить тебя паре хитростей. В моем сердце лишь светло и добро. Але, меня интересуют твои порады. Что ж тогда слушай, не пытайся жечь ману сейчас. Вайпестинг легко диспалится. Даже будь у тебя скорпион, настакавший яд. Твоя возня тут посреди дороги. Пока вы проигрываете, это все слишком долго. Да, як можно вас от змеиной ловушки, но проще просто бурстануть. Теперь дай Сайленс шот и прикончи. У тебя есть потенциал. Тактика Рексера это плохая идея. Зачем бить топором, если можно уйти на стріхе и стрелять на бегу? Я намагаюсь комбінувати. В прямо, як мені Рада, що не розчарувала тебе. Рада помочь. А ти можеш вимовити слово. Рушниця. Рушниця. Вау. I've got an arrow with your name on it.